Здравствуйте, о наболевшем, Вектора Б. Проблема со сцеплением. В общем, ломала здесь вот трубочку, пройдет зажимного. Пришлось поставить временно шланг, чтобы доехать. Но его рвет очень быстро. Покупал разные шланги, рвут все. Даже это поставил на 12 атмосфер. Даже 12 атмосфер не удерживает. В общем, надо снимать коробку, лезть в коробку. Очень много видео есть в интернете. Ну, возможно, мое кому-то может поможет. Ух. Снял здесь все, чтобы вынять полуось. Вот она. Снял также правую сторону, но не полностью. Шаровую оставил на месте. Шаровая. Снял только здесь. Рулевую тягу. Все выдернул. Аккуратненько ломиком там поддел. Легко вышло полуось. Вот, естественно, поддомкрасил двигатель. Поддомкрасил двигатель. Опустил подрамник. Здесь. Опустил подушку. Скрутил подушку. Предварительно поддомкратил двигатель, повторюсь еще раз. Треугольник этот отвел в сторону. Болт выкрутил. Ну и там еще один болт. Вон он там. Все, подрамник гуляет. Может быть, не видно. Возможно, не видно. Все, сейчас отпущу все болты с коробки. Скручу. До этого нужно вот здесь рассоединить. Видно? Рассоединить здесь. Там будет такая пимпочка. Куда я ее положил? Вот она. Вот такая пимпочка. Сюда нужно нажать. Вот сюда. Нажимается и вынимается. Вот. Здесь открутил. Также вот тут два болта нужно скрутить. Вот это вот дело все. Чтобы болталось вот так. Чтобы коробку можно было вынять. Катушку зажигания открутил, положил сюда, чтобы не мешало. Естественно, аккумулятор. Естественно, все эти вот место его тоже снял. Вот она. На улице холодно, мороз. Поэтому обогреватель в помощь. Теплый чай. Все, сейчас тогда кручу все болты от коробки. Подковырну ломиком. И буду ставить вот эту вот трубку. Вот у меня это и проблема. Выжимной у меня хороший, я менял его летом. Вот. Сейчас вот эта трубочка надломалась вот в этом вот месте. Вот там. Здесь не видно будет. Отломалась на месте завальцовки. И все, и постоянно тормозуха течет. Сцепления нету. Обрезал, поставил времяночку. Еще раз повторюсь. Но не выдерживает. Рвут все шланги. А тормозной шланг там
диаметр такой, что не насунешь. Диаметр трубки 4,5, поэтому ставлю четверку, шланжик сюда, сюда. Хорошо было бы здесь на месте чем-то паять, но я думаю не выдержит, поэтому снимаю коробку. Так уже будет надежнее, впереди зима. Уже сейчас -5. Потом будет еще холоднее. Такие дела. Такие дела. Дальше, я думаю, потом второе видео сниму. Покажу, что там внутри у меня.